Полноразмерная клавиатура Xiaomi Yumi за $48 оснащается механическими переключателями Cherry MKS Red. В линейке клавиатур Xiaomi Yumi уже имеется несколько моделей, но еще одна лишней точно не будет. К тому же полноразмерная новинка, 104 клавиши, традиционно недорогая, оснащается механическими переключателями Cherry MKS Red. Устройство выполнено в белом корпусе, а клавиши выполнены из пластика. В отличие от пластика ABS, он менее подвержен стиранию, поэтому со временем клавиши не станут гладкими и скользкими. Характеристики нажатия обусловлены характеристиками переключателей. Усилие срабатывания – 45 граммов, длина хода – 4 мм, точка активации – 2 мм, ну а срок службы – около 50 миллионов нажатий. Cherry MKS Red относится к линейным переключателям и работают практически бесшумно. Клавиатура имеет два режима совместимости с ПК под управлением macOS и Windows. Для того, чтобы перейти из одного режима в другой, предусмотрен переключатель. А еще можно отключить клавишу Win, что полезно в играх. Продажа клавиатуры в Китае стартует сегодня. Цена новинки – $48.